Всем привет! С вами я Сэм. И сегодня мы приготовим вкусненький бутерброд. Для этого нам пригодится э, хлеб, но это не хлеб, лаваш, майонез и кетчуп. Сосиски и как называется? Как эта зеленая фигня называется? Напишите в комментариях. Давайте начинать делать. Берем сначала лаваш. Я тебя поставлю сейчас. Так, чтобы вам было видно. Вот, лаваш берем. У меня мало еще лаваша. Ну как, не мало, так нормально. Ой -ой -ой. валится все. Помогите мне снять видосик хороший. Кстати, пишите в комментариях, вам нравятся досики такие или нет. Соб, у ну, что, у меня осталось больше хлебушка. Ого, кусочек. Так, я сейчас разделяю это все на половинку. Вот, у нас так вот получилось. Ложу на досточку, это сейчас спрячу потом. Беру две сосиски. Вот таких. Беру две сосиски. И ввожу вот так вот. Так вот вот ввожу. Беру еще одну сосиску и ввожу еще. Теперь берем вот эту фигню, вот эту вот зеленую, берем ножичек, немного ее берем. Так, сейчас, извините, вот капельку взяли и намазываем сосиски или просто хлеб нам приходится очень много этой штуки то что ж э, ножом отрезаем очень большой кусок блин лучше вилку возьму сейчас возьму вилкой, будет, конечно же, удобно. И растираю по всему хлебу. Я больше люблю, когда оно растирается по хлебу. Ну, вот так вот хватит. Все, этого хватает с головой. Убираем это все в мойку, уже это наверное, не пригодится. берем немножко майонеза но ну, это как бы на любителя потому что я не очень люблю майонез ну все-таки хочу добавить сюда оно вкуснее тогда получается капельку добавляем капельку закрываем. И отваживаю это. Беру себе уже кетчуп. Ну, кетчуп это тоже на любителя, но я очень люблю кетчуп и намазываю его о -о очень много. Вот и получился у нас бутербродик. Сейчас я его буду есть. Ну ладно. Давайте соберем... А, кстати, как завор... За... завернуть лучше всего? Так вот одну сосиску надо накрыть, а потом вторую, чтобы лучше получилось. И потом раз свернуть. Два свернуть. Вот, смотрите. Так раз вернули. также вторую сосиску и вот такой вот у нас получился сандвич ну не сэндвич, бутерброд. Ну ладно, всем удачи, всем пока, приятного просмотра, ставим лайки, подписываемся на канал, всем удачи, всем пока.